Привет всем моим подписчикам, всем новым, старым. Я сейчас вам показываю телефон, который идет зарядка сейчас. И я держу рукой вот USB. Если я брошу, зарядка прекращается. Вот смотрим. Вот отключено. Я опять беру и опять пальцем. Да, здесь где-то перелом. Или здесь, или дальше. Сейчас мы будем его разрезать. Блок питания отключаем. А USB будем разрезать, потому что провод не дает хорошо, качественно заряжать. И когда торопишься, долго ищешь этот момент, чтобы была зарядка. Начинаем отсюда, и мы разрезаем вот сюда. И с той стороны то же самое делаем. То есть разрез отсюда и отсюда то же самое делаем. И мы увидим, где есть обрыв. Вот я разрезал. С этой стороны можно было и не резать. Я вот показываю. Вот видите, как оно заделано хорошо. Сейчас я вытащу его полностью. Вот видите, как добротно заделано все. Сейчас я здесь вытащу, и будет все на виду. Вот отогнул я усики, и теперь вот эти вот защелочки, и мы откроем вот эту крышечку. Вот эта крышечка снимаем и смотрим. Вот изоляция добротная. Сейчас мы ее вскроем, чтобы до тех контактов, где припаивается, посмотреть качество пайки. Вот я разрезал его и отвернул в стороны. Это полностью монолит, такой как кабель вот этот идет. И здесь все так залито. Очень качественно. Но, увы, все-таки сломался где-то этот провод. Теперь я могу прозвонить, какая жила и не работает. Прозвонил я, и не работает вот эта сторона. Если видно. Вот с этой стороны крайняя не работает. Это как раз питание мобилки. Вот USB, вот кабель,
И здесь идут провода. Красный, белый, зеленый и черный отсюда. Вот я зарисовал здесь черный, зеленый, белый и красный. Как и здесь соответственно. Теперь мы его просто отрежем вот здесь, этот кабелек. И прозвоним провода на целостность. Вот я зачистил провода. Примерно вот так. Сейчас залудим еще концы и припаяем их на место. Вот я зачистил, залудил провода. Мы видим сейчас блеск на конце. Не желтое, а олово покрыто. Теперь, согласно нашей распайке вот этой, запаяем сюда на место. Это я буду делать без камеры, потому что я не могу снимать и паять. Вот я подпаял провода. И сейчас будем испытывать. Сейчас мобилку, заряжается она или нет. Вот я вставил блок питания. Подключил мобилку, включаю, смотрим на экран. Вот пошла зарядка. Все. Провода мы не перепутали. Выключаем, заделываем сейчас. Уплотняем, изолируем. Вот этот квадратик я положу сюда внутрь. И изоленту сверху. К этим контактам положу этот квадратик бумажный. Это небольшая картонка. Вот такая. Вот так положу его. Сверху изоленты положу. Вот. Закрыл контакты, чтобы не замкнули на вот эту крышечку. Она металлическая тоже. Вот я поставил на место. Защелочки встали на место. Сейчас загну эти контакты и все. Вот я зажал эти контакты, обжал, чтобы провод крепко держался. Сейчас будем наверх ставить пластмассовую вот эту декоративную пластмассовую. Вставляем сюда назад, вставляем сюда на место. Вот я вставил на место. Сейчас будем запаивать. В одном видео я уже показывал, как это делать. Вот вот такой паяльник. Я вам показывал в моем видео. Поищите, найдете. И вставляем вот так в щель. Прижимаем и резко вытаскиваем.
И вот следующее. То же самое прижимаем и вытаскиваем. Держим, чтобы оно застыло. Все, подержали немножко и бросаем. И осталось у нас вот здесь место. То же самое прижимаем и вытаскиваем. На камеру не очень удобно, конечно. Держим. Вот мы здесь запаяли. Переворачиваем вторую сторону и делаем то же самое. Пошли есть. Так, вот мы следующую сторону вот тоже сейчас мы запаяем. Вставляем сюда, прижимаем и держим. Покуда оно немножко остынет и схватится. Так, все, бросаем, идем дальше. Таким способом. Прижимаем и держим. И остался у нас вот этот краек. Немножко не придержал и припалило проводок. Я говорю, на камеру не очень удобно. И снова сюда раз. И держим. Ну, принцип вы поняли. Вот припалил проводок, не придержал от паяльника. Но то не страшно. Главное, вы поняли принцип, как это делать. Здесь бугорок можно пройти вот таким способом, легонько, как бы сгладить. И здесь можно так само. Можно не проходить, можно так оставить. Это на ваше усмотрение. Ну вот, примерно так. Ну, по крайней мере, у нас декоративная облицовка на месте. Все, в принципе, нормально. Если нету нового, то теперь этот будет служить до тех пор, пока снова не оборвется. За провода не дергайте за эти, всегда снимайте вот так, берите и вытаскивайте и вставляйте. Как USB, так и этот USB тоже микро, мини. Вот, любой. Нужно не за провод тащить, а за вот это место брать, и оно будет служить долго. И окончательная проверка. Я включаю в розетку. Зарядное устройство подключено.
и пошла зарядка. И шнур вот этот уже, не нужно изгибать его, деформировать, чтобы был контакт хороший. Все мы видим, ремонт удался. Дерзайте, делайте, у вас все получится. До новых встреч, до новых видео. Всем хорошего настроения.